Почему, как мне кажется, по логике, линолеум уже давно должен был уйти на пенсию. Во-первых, из-за дизайна. Потому что самые популярные сегодня напольные покрытия – ламинат, кварцвинил во всех его разновидностях и даже керамогранит научились близко имитировать натуральные материалы. В первую очередь дерево. Но только не линолеум. Линолеум выпускается в рулонах. И даже если туда нанести рисунок под дерево, то все равно будет видно невооруженным глазом даже в темноте, что это, во-первых, единый рулон, а не отдельные доски. И во-вторых, что поверхность у нас из мягкого винила, а не какое-то не дерево. Во-вторых, линолеум неудобен в укладке. Да, штучный материал оказалось укладывать гораздо проще, чем материал в большом, громоздком, неповоротливом, тяжелом рулоне. И тем не менее, линолеум продолжает пользоваться популярностью.